С нами могут выйти на связь из потустороннего мира. Скажите, пожалуйста, каждый день люди теряют своих близких, и это очень тяжело. Скажите, как пережить утрату близкого человека? Мы бы хотели сейчас провести вводный метод транскоммуникации. Вы можете нам показать себя, то, как вы выглядите? Канал Табу Искатели Паранормального представляет, как пережить утрату близкого человека. Таким вопросом задается каждый, кто потерял близкого родственника или друга. Сегодня мы попробуем разобраться в этом, и, возможно, кто-то прислушается к нашим словам, чтобы боль от утраты была не такой тяжелой. Как же вернуться в стандартное жизненное русло? Само собой, ничто в жизни не может заглушить горе, даже то, что нам говорят веками философы и религии, о том, что душа бессмертна, что у нее начинается новая жизнь и существование. Это никак не утешает в первое время, когда мы теряем близких. Но к этому вопросу можно подойти с другой стороны, а в частности, использовать методы, которые могут помочь. Все мы в первые дни, недели и даже месяцы не можем найти покоя. Каждый день думая о том, что нашего близкого человека нет рядом, что мы что-то не успели сказать ему или же не успели попросить прощения. Нас окружают его вещи, воспоминания о нем. Все каждый день напоминает нам о близком. Но мы должны понимать, что умерший человек, а точнее его душа, особенно в первые 40 дней, видит наши страдания, к слову, так же, как и мы, начинает переживать. Душа мается, ей также становится тяжело, а когда мы принимаем смерть близкого и отпускаем его, ему становится легче. Об этом говорили все спиритисты, изучая загробную жизнь. Все это мы можем увидеть, например, в наших снах. Когда сон яркий, неразмытый, мы видим, что к нам пришел ушедший родственник, и по его настроению можно понять, как он себя чувствует. Ведь в первые 40 дней сон – это прямая связь с душой, которую не нужно воспринимать холодно. Сны в это время могут о многом сказать. А если он осознанный, просто постарайтесь попрощаться с умершим так, как вы хотели, и вы увидите, как все изменится, а вам станет легче. Помните, что ваше настроение напрямую связано духовно с тем, кого вы потеряли. Да, личные вещи покойного каждую минуту будут напоминать вам о нем. Вы смотрите на его одежду и вспоминаете, как он ходил в ней совсем недавно, вместе с вами, на прогулке или где-либо еще. Или же предметы, которыми он пользовался, напоминают вам о том или ином действии умершего. Поэтому в первую очередь лучше эти вещи спрятать, убрать с глаз или избавиться от них, как бы тяжело вам не было. Нужно отпускать человека, которого уже нет рядом. Но знайте, что душа, она есть, она всегда рядом. Духовную связь еще никто не отменял. А еще лучше, если вы вспомните покойного добрым словом, это поможет ему не маяться там, в ином пространстве. Держать годами в себе утрату равносильно самоуничтожению. Это не нужно делать. Живите дальше, развивайтесь и помните, что мир духов полон загадок, а ваша вера в его упокой только поможет ему прийти к свету, а также молитва, которая так необходима усопшим. Сегодня мы выбрали эту тему не просто так. Она действительно занимает неотъемлемую часть нашей жизни. Поэтому мы решили снять такой видеоролик. Обязательно досмотрите его до конца. Мы провели сеанс феномена электронного голоса с помощью специального прибора и задали вопросы, связанные с тем,
как же пережить утрату близкого человека. А в конце видео мы к дополнению сделали вводный метод транскоммуникации. Все это в сегодняшнем видео, поэтому всем приятного просмотра. А если это видео как-то помогло вам справиться с вашими переживаниями, ждем вас в числе наших подписчиков на канале. Всем спасибо, что вы с нами. Итак, друзья, всем привет. Сейчас мы свяжемся с потусторонним миром. Каждого из нас интересуют вопросы, связанные с потусторонним миром и с тем, когда наши умершие родственники попадают на тот свет, мы начинаем волноваться и думать о том, что же с ними там происходит. Сегодня мы зададим с помощью специального прибора вопросы потустороннему миру и посмотрим, какие будут ответы. Мы надеемся, что с нами свяжутся и сегодня связь будет хорошая. Итак, ребятки, мы приступим. Вандербокс у нас работает. Итак, скажите, пожалуйста, с нами могут выйти на связь из потустороннего мира? Перед нами стоит прибор, с помощью которого вы можете нам ответить. Ну, были какие-то ответы, но очень тихо. Слушай, Владимир, говори. Ну, спрашивай. Кто с нами говорит? Надо потише надо сделать. Были интересные, кстати, ответы. Скажите, пожалуйста, каждый день люди теряют своих близких, и это очень тяжело. Скажите, как пережить утрату близкого человека? Как ее пережить? О чем нужно думать в такое время? Скажите нашим родным, близким или друзьям, которых не стало, им тяжело видеть наши слезы тех, кто их оплакивает. Печально. Скажите, как узнать, куда попадают умершие? Куда попадают умершие? Вопрос от Насти. Скажите, пожалуйста, где они первое время находятся, души? Они среди нас, здесь на Земле, или они в ином пространстве?
Скажите, можно ли как-то с умершими наладить контакт обычному человеку? Что для этого нужно сделать? Свечка погасла. Скажите, а дети, куда они попадают после ухода из физического тела? Рай. Скажите, как пережить такую утрату для родителей? Мы бы хотели сейчас провести вводный метод транскоммуникации. Вы можете нам показать себя, то, как вы выглядите? Можете ли вы показать нам иной мир? Возможно, какие-то пейзажи или образы? И последний вопрос, который мы бы хотели задать. Можем ли мы попросить сущности, которые обитают в нашей квартире, проявиться через этот метод? Да. Спасибо вам за общение. Сейчас мы подготовимся к следующему методу транскоммуникации. Мы вас ждем. Спасибо за общение. Итак, друзья, приступаем к следующему эксперименту. Не переключайтесь. Вводный метод транскоммуникации. Ни для кого не секрет, что же такое вводный метод транскоммуникации. Мы однажды уже проводили такой эксперимент. К такому методу люди относятся скептически, но если практиковать такой метод регулярно, вы можете получить изображение не только сущностей из потустороннего мира или духов, но и образы своих почивших родственников. Для этого метода много не нужно. Достаточно взять емкость с водой, направив на нее свет и создать такие условия, чтобы вода содрогалась, а также вести запись данного процесса. По итогу, просматривая отснятое, вы всматриваетесь в стоп-кадры и видите там образы, что мы сегодня и сделали. Именно в сегодняшнем эксперименте мы решили спросить у тонкого мира, кто же нам отвечал. Наша цель была увидеть собеседников. Ну а какие были результаты, вы сейчас увидите.